Да он никогда не менялся, он был вот злопамятный. Вы понимаете, самый злопамятный, злопамятный человек, который только был президент в Америке, по-моему, это Дональд Трамп. Он все помнит, он конкретно помнит, что он был импичмент в связи с у него. Зеленский никак не хотел, значит, наезжать на сына его соперника, значит, Джо Байдена, да, то есть и вообще там вся очень сложная была ситуация, напряженная. Дональд Трамп не, спо... Нет, не прощает никаких обид, он как маленький ребенок, ему 78 лет, он по утрам включает Диснейленд, мультики смотрит, вы же понимаете, вот такая туша 78-летняя и сидит на Pepsi, Coca-Cola, понимаете, ну ребенок, понимаете, ребенок, ему тут нашептали из Москвы через Илона Маска, передали, что все, Зеленский украл там деньги, там, Зеленский такой плохой, плохой комик, никакой актер, там, и вообще, то есть... С ним нельзя иметь дело, да. И вообще он всегда эм, крадет деньги. Он э, не компетентный президент. Если бы Москва захотела, она бы уничтожила Киев. Да. Я, наверное, ядерным оружием надо в скоках, э, В общем, а так, э, конечно, Москва никого не хочет уничтожать. Об этом очень одесситы, последние ночи без света и без э, отопления. Конечно, никого Москва не хочет уничтожать поэтому, я думаю, что это очень личная ситуация. Трамп всегда личностно всех людей воспринимает. Ему, если нравится <связывается> террорист, убийца Путин лично, понимаете, или Путин ну, все внешне и внешне он не похож на себя, и, дорогие друзья, мой прогноз будет и дальше оправдываться, Лили Путин умрет, либо его отравят, в общем, он уже чахнет сдыхающим. Вместе с Папой Римским, дорогие друзья, они отправятся на тот свет в этом году. Поэтому вот такая, вот такая идет напор на Зеленского, и Зеленский мешает ему закончить войну, потому что он хочет Нобелевскую премию. А Зеленский говорит, нету гарантии безопасности. Ты у меня хочешь украсть редкоземельные а тут еще ж обида за то, что на шару он не завладел 50% богатства Украины, отдай мне нафтогаз 50%, отдай мне автодор, это для вас инсайдер, дорогие друзья, что хотел Дональд Трамп с Украины, отдай нам 50% портов всех украинских, отдай нам все редкоземельные 50% это минералов отдай нам литий 50 процентов урана причем здесь редкоземельная курана да то есть и так далее или отдай нам титан 50 процентов чтобы самолеты летали благоприятно в америке то есть вы должны дорогие друзья понимать что помните зеленский кто сказал что он не лох развести его очень трудно. И он все время спрашивает Дональда Трампа, а где гарантия безопасности? Я подпишу все, если будет гарантия безопасности в нашей стране, а не тех копанок, которые ты даешь гарантии безопасности в тех местах, где ты будешь добывать, и при этом ты говоришь, что даже если они станут русскими, эти копанки, то все равно Америка будет получать за это деньги. Ну а после непристойного предложения в Эриаде, там все, что касается добычи нефти и газа на шельфе в Северном Ледовитом океане, где у России там большие территории, у нее нет технологий для добычи, но все есть в Америке, то теперь начал Дональд Трамп быковать просто над Зеленским. Зеленский мешает ему закончить войну. Потому что главное условие Москвы – это переизбрание Зеленского. Зеленский должен уйти, и должна быть их марионетка, которая должна возглавить типа Арестовича, значит, киевскую власть. Вот. Поэтому идите на выборы, подпишем все осенью. Вот так хочет, собственно говоря, Москва, а после чего рейтинг Зеленского просто взлетел до небес. С 4%, как нам сказал Дональд Трамп, наверное, до 88%. А тем не менее, что Зеленскому все-таки втриматься на президентском месте, враховуючи, что Погрозы грозы и цена может быть велика, если сейчас Украина заляжется абсолютно без поддержки США. Ну, у него, конечно, существует опасность. У него в годовом соляре Марс находится в доме власти, а Марс в годовом соляре, кстати, можете у меня заказывать годовой соляр, могу вам даже королевский градус сделать. Вот, они захотел Зеленский встречать свой день рождения в Вашингтоне, где был у него королевский градус. Встретил вместе с Майерсанду в, в Киеве. И здесь у него Марс. Это борьба за власть. Это все время борьба за власть. Марс – это еще планета убийства. Его вообще могут сейчас ликвидировать, убить. Ему нужно быть очень осторожным, чтобы его там не пристрелили, не убрали. Да, потому что Москва продвигает своих кандидатов. Это Алексей Арестович и Белецкий. Понимаете, в чем дело? С одной стороны, абсолютно отшибленный э, ру, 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 любитель России, да, это Арестович. А с другой стороны, Белецкий, который полный русофоб. Но это тоже кандидатура это тоже их креатура. Вы должны понимать, дорогие друзья, почему сейчас так сильно начали продвигать Белецкого вот туда, наверх, на самое, да, вот типа националист, вот как бы настоящий украинец, все там выбирайте его, а знаете, все может попахивать, в общем-то, Кремлем везде, во всем, понимаете, дорогие друзья. Главное, кто им не подходит, это Зеленский. Если Зеленского не убьют, с ним что-то не сделают. Сейчас рейтинг у него, благодаря Трампу, взлетел до небес. А такой поддержки, как от Дональда Трампа, нужно было только ожидать Зеленскому, чтобы он теперь точно знал, что он пойдет на выборы и их выиграет. Дональд Трамп подтолкнул Зеленского идти на выборы. Зеленский просто так э, не уходит э, с поста. И даже тут я слышал э, посты Гончаренко, ну скажи, уходи уже там и так далее. Нет, Зеленский уже точно никуда не уйдет. Теперь он сто процентов Увірю, що він піде на вибори, і он тільки точно знає, що їх виграють і його не умеют. А, Кажучи про рейтинг, бачимо, що навпаки у Дональда Трампа рейтинг почав суттєво падати. За місяць на США... 10% процентів за, за місяць 9-10% народі А, І дивлячись на його поведінку, розуміємо, що ця тенденція може продовжуватися. Що загалом чекає на Дональда Трампа? Ну, у него все плохо, ликвидация Дональда Трампа должна состояться, иначе будет революция. Это, возможно, последние годы жизни в Соединенных Штатах Америки. Многие штаты просто выйдут из состава Соединенных Штатов, такие как Калифорния, понимаете, дорогие друзья, как там северо-восточные штаты, там, не знаю, какая-нибудь Северная Каролина, или не захотят в этом участвовать и какая-нибудь Пенсильвания или еще что-то, то сейчас начнется очень большое будоражение всего. И Америка на грани развала. И вообще есть такое апокалиптическое видение разных пророков. Малахия предсказал всех пап римских. Он считает, что это последний папа римский, который, вот сейчас я смотрю его натальную карту, и на своем канале, кто еще не подписан на мой канал, подписывайтесь, да, сказал, что это последний месяц его жизни. Возможно, прямо перед Пасхой он коньки отбросит. Малахий написал, что это последний Папа Римский. Он написал всех Пап Римских, которые только были, и вот он считает, что это последний Папа Римский. То же самое Эдгар Кейси считает, что это последний президент Америки. Слушайте, у меня такое ощущение, что мы находимся либо перед ядерным апокалипсисом, когда все последнее, все, все находится в последней стадии, но не будем отчаяться, возможно, это новая карта мира, эпоха Водолея, и новая история начинается, и очень большой, большой хаос, символ года «девятка», с девяткой в нумерологии всегда связано это большие перемены, ничего стойкого нет, все рушится. Хаос и царь хаоса это у нас Дональд Трамп, который возглавил весь этот хаос. Переход дальних планет из знаков в знаке зодиака это очень такой сумбурный, турбулентный год. Уран сейчас перейдет в Близнецы летом, да. Юпитер перейдет из Близнецов в Рак. Это дальние большие планеты. Плутон вот сейчас в Адалей вошел. Нептун сейчас будет переходить из Рыб в Овен. Такая турбулентность, такая просто ну, невозможно удержаться. Это как американские горки, то вверх, то вниз. Но ясно одно. Дональд Трамп пришел для того, чтобы закончить очень быстро эту войну. И как бы не хотелось, как бы не хотелось смириться с тем, что Зеленский все-таки останется президентом, придется американцам смириться. В любом случае, мы не потеряли ничего. Уже Европа поняла при приходе Дональда Трампа, что их крыша НАТО протекла. НАТО перестала существовать на ближайшие 4 года. Европу никто не может защитить, кроме другой крыши, как говорили в 90-х, Украина. Украина теперь является той крышей Европы, которая может ее защитить. У нас 200 бригад практически, да, то есть во всей этой Европе максимум 90% соберется, и то в лучшем случае. Ну, и самое главное сейчас Дональд Трамп будет из Балтийских стран уже с Путиным он договорился: он будет убирать все американские войска, выведет еще американские войска из Германии, Рамштайн вообще осиротеет. Ну, что делать, придется их заменять. Ну, и самое главное, сейчас будут выделяться деньги. Европа, если раньше они не хотели там, 300 миллиардов давать, которые заморожены, русские счета. Я думаю, и это они дадут первый транс 6 миллиардов уже поступает. Ну и самое главное, я услышал фразу, у них 700 миллиардов. Ну, в общем, это та необходимая сумма, чтобы противостоять России. В любом случае мы выиграем эту войну. Ну и, дорогие друзья, сегодня наши бравые ребятушки пошли в контрнаступление. Все замерзло, прекрасно можно ездить на танках, на БТРах. И все наши ребята в Брянской области этих, хотел сказать плохим словом, не буду называть, но этих ужасающих людей, Так і хочеться обозвати. В общем, Брянська область скоро буде наша ви зараз сказали про те, що війна так і завершиться, і Дональд Трамп цьому посприяє, але все ж таки, дивлячись на те, що відбувається зараз, яке його ставлення до України, на яких умовах буде завершена ця війна, що доведеться втратити Україні? Ну значить, потім значить реалі на землі, як говорив любитель. Реалии на земле Лили Путин, да, и вместе его окружение, смотрим реалии на земле. А реалии такие, значит, первая столица Украины Суджа, кто не знает, Суджа это была первая столица Украины Советской Республики, вторая столица была Харьков, и только третья, значит, Киев в 30-х годах при Сталине стала. Значит, Суджа остается, реалии не на земле, спе это все, значит, Цели спецоперации Москвы будут выполнены, то есть суджа останется <laughs> на нашей территории. А, не хотите, чтобы суджа оставалась на территории значит, вашей? Проводите референдум Херсонской и Николаевской, Херсонской-Запорожской области, где народ и так он за Украину все, и они захотят вернуться в состав Украины. После чего мы меняем Запорожскую и Херсонскую область после референдума проведенными под автоматами или без автоматом рашинских, Ну, так нужно будет им сделать. Ну, мы вернем вам клаптик Курской области. А еще и, Бел... еще и Брянской, которую в ближайшее время мы там, мы там тоже территорию сейчас захватим. Поэтому там большая дилемма в Москве. Либо действительно менять все большие куски территории на какой-то маленький клаптик Суджи, либо Зеленский не пойдет ни на какие мирные переговоры. А в любом случае, деление территории Трамп оставляет тета а тет поэтому... Это должны решать между собой украинская и российская сторона. Поэтому я ну, а я знаю план Зеленского. План Зеленского, вообще, он уже жесткий такой. Убирайтесь вообще до 24 февраля 2022 года и отваливайте, да, и оставляйте нам редкоземельные участки. Тем более, все, что касается Курахова, вот там очень много детей. Да. Там просто в самый последний момент вот это. Под Покровском там тоже много залежей лития, что необходимо для батарей, например, для машин Тесла там и так далее. В общем, Зеленский будет стоять на своем. А, не хотите отдавать Запорожскую и Херсонскую область? Ну ладно, суд же вернется в состав Украины, как первая столица нашей страны. А, так а, зараз говорили ви про Теслу, зразу, відповідно згадали я маска, і зараз з'явилася така інформація про те, що він може а, відключити стерлінки для зсу. Чи дійсно він піде на такий крок? Ну може там все всі я навіть вірю, що це може він зробити. Но зато європейці підключать своє обладнання, і навігації, і всі ракети зроблять нам європейці зі спутників. Їх. Все, все буде те саме, тільки може бути не так практично, як це було. принял не маска. Наверное, все-таки Сталинки попрактичнее, но европейцы предоставят всю свою связь и наводку. Например, сейчас Таурусы будут очень хорошо лететь по Крымскому мосту с европейской наводкой. Прекрасно. Ждем победу Фридриха Верса на выборы в Германии. Наконец-таки хоть один скорпион, лидер, жесткий, рискованный, может стать вместо этого размазнишольца и возглавить им руку. Что загалом чекает на Маска в ближайшей перспективе? Ну я я думаю, что два года он еще будет э, облизывать кабинеты Дональда Трампа, а там они вдрызг рассорятся через два года. Вот я смотрю цикл Марса есть такой два года, что вот где-то он возле него будет там и в Белом доме что-то снимать там и так далее, а потом его выбросят как отработанный материал. Что делает Дональд Трамп со всеми своими близкими людьми? Смотрите э, фильм и про Дональда Трампа, ученик называется, да, где он использовал фактически Самого учителя, наставника свого, І вмість золота він подарів йому сусальне золото, яке стоїть копейки. Давайте зараз поговоримо про те, що чекає на Україну весною. на весні, що відбудеться, якою буде ця весна для України ключові події цієї весни. Ну, саме це, звісно, зараз у нас на небі. останавливается Марс. И действительно, вот эти начавшиеся переговоры в Ириаде, с одной стороны, они как бы говорят о том, что капец-капец Украине, но я могу сказать, вот прямо сейчас, 24 числа, Марс, планета военных действий, останавливается на небе. То есть фактически все договоренности, которые сейчас идут в Ириаде, закулисные, сейчас Макрон куда-то ездит, да, сейчас он прилетит в Вашингтон, в Белый дом вместе с, та, со Старда Все это ведет фактически к завершению войны к сисфайру, понимаете? И в ближайшее время это, конечно, может приводить именно в мае месяце, что война может быть обуздана, да? она может закончиться, особенно когда Сатурн войдет в знак Овна. И если не в конце мая, когда Сатурн уже будет четко в знаке Овна, Сатурн это охлаждение ситуации, то в начале весны действительно может быть объявлена где-то 9 мая победа Российской Федерации над нацистами я бы так сказал. Да? Ну, я всегда говорил, что и на вашем канале уже год, как я говорю, что май решающий. Либо все закончится, и СССР отлучится в мае, либо война будет продолжаться дальше. Но у меня оптимизм очень большой, потому что Дональд Трамп просто заставляет Рашу заканчивать эту обстрелы, войну, он хочет Нобелевскую премию. Его эгоистические помыслы а Нобелевской премии намного сильнее, чем все остальное. Плевать он хотел на Украину, на Зеленского, на кого угодно, главное бабки. Вот чтобы у него бабок как можно больше было и чтобы ему больше предложили. Бури, детка, бури на шельфе Северного Ледовитого океана в России. Что вот сейчас ему предложил вот такое дело, там да, это очень такая доверенная особа, очень близкая, да, там один из мужей близкой подруги дочери Путина, да, то есть, который там а, был, да, а, и, и, и он предложил просто непристойное предложение Дональду Трампу, после чего Дональд Трамп начал наезжать на Зеленского, заканчивая эту войну. Москва хочет, чтобы тебя не было. Вот так. А, вы, попроте той позитив, який зараз доносите, дякую вам, до речи, за него, тому, что зараз цього дуже бракує. сказали про те, что Так, так, так все відбувається у світі, що дійсно ніби перед ядерним вибухом, чи є на сьогоднішній день така загроза для світу, для України, і по загрозам для АЕС, давайте теж поговоримо. Що касається іменно то ситуацій в Чорнобилі, то складна ситуація може бути іменно в марті місяці, особливо в період затміння. Первое затміння у нас, к сожалению, вот буде. происходить 14 марта, да, и второе затмение 29 марта. Вот вторая половина марта может что-то туда прилетать. Нужно быть осторожным из Запорожской, если там что-то, каких-то выбухов не было. Но могу сказать только одно, применение тактического ядерного оружия или стратегического ядерного оружия не будет. Потом слово «орешник» мы уже забыли. Такое ощущение, что все. В Москве перестали про это говорить. Это означает только одно. А пока Дональд Трамп будет находиться у власти... Ніякого примінення ядерного оружия не предвидиться. Також ви сказали, що все ж таки загроза для а Витік радіації, чи буде він відбуватися? які можуть бути наслідки? Ну от дуже опасна ситуація в значить, 29 марта марта, да? тобто у нас там 28 -е. 27, 28, 29, 30 марта, 31. Вот. Ну и там, видите, недалеко годовщина 26 апреля, да, то есть Чернобыльская С. Поэтому, если будут какие-то кризисные ситуации случаться, то именно вот вблизи этого затмения, к сожалению, вот такая вот ситуация может прослеживаться. Мы же понимаем, с кем мы имеем дело. Это с полными идиотами, придурками. Это такие вообще дегенераты. Ну, слушайте, я уже вообще я не, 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 не являюсь ничему. Но на самом деле удар по Чернобыльской АЭС был произведен одной из башен Кремля, которая не хочет заканчивать войну. А это чекисты, это ФСБ, они ни в коем случае не хотят заканчивать войну. Они все будут делать, чтобы ее продолжать. Мало того, они разрабатывают план всеобщей мобилизации в Российской Федерации. Недаром они закрыли все эти там YouTube-каналы, там закрыли вот эти самые WhatsApp, там Viber, там все позакрывали, все соцсети, чтобы в любой момент, если не пойдет по их нему, да, то есть, то они действительно объявят всеобщую мобилизацию и всех затребуют на фронт. Что сейчас происходит в Кремле? Или действительно они ведут разговоры про завершение войны в Украине? Но я вижу только одну смерть двойника Владимира Путина. Я вижу, что он чахлик, уже он сдохнет скоро. И одна из башен Кремля должна отправить свою креатуру, то ли это будет Мантуров, то ли по другим данным Собянин, ну в общем кто-то должен возглавить у них страну, ну и все все понимают, что мирные соглашения осенью с Украины, как они делают такой нарратив, будет подписывать уже новый президент Ярославской федерации, ну а с нашей стороны новый избранный президент, вроде бы теперь понятно после Трампа, что это скорее всего будет Тир Зеленский я сомневался раньше на что он будет. Но Трамп все дело сделал после того, как сказал, что у него 4% рейтинга. Теперь все украинцы знают, за кого голосовать на выпуск.